вечер, уважаемые белорусы. Приветствуем вас на очередном монтаже. Сегодня у нас уже традиционно печь-камин Fairway Дача. Много мы их уже ставили, понравилось заказчикам эта печь. Сейчас будем делать первую растопочку. Здесь вертикальный дымоход, 2 этажа. Вот, и выход через кровлю. Поехали. Так, растопили мы печуху первый раз. Смотрим, что у нас по регулировкам пламени происходит. Значит, так как она уже, в принципе, образовала нам угольки, можно колосниковую перекрыть. Перекрываем, смотрим. Немножко уменьшился, немножко. Чистое стекло система. Опачки, вообще практически пропал, да? Но эта шпечка может еще больше. Она еще имеет вторичный дожик, причем регулируемый. Чик, закрываем вторичный дожик. Тоже меньше, отлично. То есть можно здесь регулировать вот даже половинка. И уже заметно. Сейчас мы запечем краску, как обычно. Прокалим ее. Пока открываем все регулировки. И покажу вам еще дымоход. Так, это второй этаж. Не знаю, будет ли видно. Дымоход идет потолочный узел, закрытый потолочным листом. Потом пошел косой. Не знаю, видно или нет. Еще немножко замеры сделаем. Значит, верхняя у нас панель. Порядка 200 градусов. Шибер 133. Первый сэндвич. Порядка 50. 35 тут вообще, можно сказать, ни о чем. Задняя стенка тут далеко все равно. 44 даже на самой печи. Вот совсем перекрыли. Там вот язычки пламени вы видели, когда закрываешь регулировки передние, скажем так. Там появляются уже языки пламени и вторичный дожик. Плохо, наверное, видно. Вот они там вырываются. Приходите к нам